На корочках прочла ВЛКИС. И мне в глаза ударил алый свет. И вот уже я к маме пристаю. А что значит вот эти вот 5 мне непонятных букв? Улыбку на ее лице ловлю и тихий возглас. Сколько лет? Ах, дочка, где же ты его нашла? А я-то думала, что он пропал. Пора тебе о комсомоле рассказать, о юности моей узнать. Черед настал. Я подвиг комсомольский воспеваю, своею незатейливой строкой. Фамилии ничьих не называю, считаю, каждый среди них герой. Вы помните? Конечно же вы помните, как молодежь творила чудеса. Хрипели телефоны в тесной комнате, дым коромыслом, споры, голоса. Таежный край, освоить дело тонкое, затрачено немало средств и сил. Но помогла нам стройка всесоюзная, ударная, под номером 1. Байкало-Амурская магистраль. Юность и молодость 20-го столетия. Мы романтики и энтузиасты, творцы и созидатели, беспокойные и бесстрашные, комсомольцы, семидесятники. Символом массового героизма, доблести и мужества молодежи 70-х годов по праву считается сооружение Байкало-Амурской магистрали. Чтоб испытать человека, как и во все времена, главную стройку века нам доверяет страна. Весело мчится скорый, лицо подставляя ветрам. Здравствуйте, лес и горы! Здравствуй, товарищ БАМ! Привычный человеческий порыв, призывом громким верить безоглядно. Посланцы комсомола всей страны пришли на БАМ, чтоб не уйти обратно. Чтоб жить и строить, и растить детей, и поезда возить нам по магистрали, чтоб дети малой родины своей поселки БАМом с гордостью назвали. Дорога! Дорога железная, Байкало-Амурская, не очень широкая, но все же не узкая. Дорога железная, как ниточка тянется, а то, что построено, все людям останется. Дорога железная, как ниточка тянется, а то, что построено, все людям останется. Мы землю морозную вгрызались лопатами и грелись от холода кострами лохматыми. Дорога железная, как ниточка тянется, кто слабый не выдержит, кто сильный останется. Дорога железная, как ниточка тянется, кто слабый не выдержит, кто сильный останется. Над сопками рыжими туманы качаются, тайги одиночества за нами кончается. Дорога железная, как ниточка тянется, а сердце горячее,
тянется, а сердце горячее, горячим останется. Хлопаем! Дорога железная, как ниточка тянется, а сердце горячее, горячим останется. Дорога железная, как ниточка тянется, а сердце горячее, горячим останется. Спасибо! С праздником! Здравствуй, младший брат Саня. Вот уже второй год я на БАМе. В первое время встретился с определенными трудностями. Палаточный городок, таежный климат – все это было мне непривычно. Но буквально через месяц я акклиматизировалась. Хотя местность здесь горная и труднодоступная. Не то что для транспорта, даже для человека. Когда меня отправили на БАМ, я писала письма, чтобы меня направили на самый трудный участок стройки. Думаю, что мою просьбу удовлетворили, ведь наш участок самый сложный и самый ответственный. Вечная мерзлота. Два уникальных тоннеля под хребтами. Довольно интересная штука, не правда ли? Это точно. БАМ! Это вечная мерзлота и болото. БАМ! Это 2 миллиона рабочей молодежи. БАМ! Это сотни, тысячи километров. БАМ! Это построенные города и села. БАМ! Героические судьбы людей. Любовь, комсомол и весна. Города нет пока, вместо крыши белые облака. Если сердце молод, значит новый город будет наверняка. Я сегодня там, где метет ураган, я сегодня там, где поет тайга, я сегодня там, где друзья близки, нет причины для тоски. Нет причины для тоски. Чистыми улицы назовем, на прощание песни свои споем. Следом за мечтою нам идти с тобою вновь таежным путем. Я сегодня там, где ветер курган, я сегодня там, где поет тайга, я сегодня там, где друзья близки, нет причины для тоски. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла.
Нет причины для тоски. Я сегодня там, где ветер ураган. Я сегодня там, где поет тайга. Я сегодня там, где друзья близки. Нет причины для тоски. С праздником, друзья! Мама, с праздником! Вагончики, палатки, общежития, простейший быт, еда, работа, сон. Победы отмечали чаепитием, на стройках был везде сухой закон. И назначали девушкам свидания, хоть что хвалились, было не до сна. Но если в сердце милое создание, в душе и зимним вечером весна. Там, где клен шумит над речной волной, говорили мы о любви с тобой. Опустел тот клен, в поле бродит мгла, а любовь, как сон, стороной прошла. А любовь, как сон, а любовь, как сон, а любовь, как сон, стороной прошла. Сердцу очень жаль, что случилось так. Гонит осень вдаль журавлей костяк. Четырем ветрам грусть, печаль раздам. Не вернется вновь это лето к нам. Не вернется вновь, не вернется вновь, не вернется вновь это лето к нам. Ни к чему теперь за тобой ходить, ни к чему теперь мне цветы дарить. Ты любви моей не смогла сберечь. Поросло травой место наших встреч. Поросло травой, поросло травой, поросло травой место наших встреч. Там, где клен шумит над речной волной, говорили мы о любви с тобой. Опустел тот клен, в поле бродит мгла, а любовь, как сон, стороной прошла. А любовь, как сон, а любовь, как сон, а любовь, как сон, стороной прошла. А любовь, как сон, стороной И все смогли, не глядя на старания. Романтики считали, что здесь рай, но оказалось школой выживания для молодежи наш суровый край. Дела
сами исправляли ситуацию. Субботники, воскресники. И то объекты возведены в эксплуатацию. Уменьшился текучести поток. Библиотеки, новые издания, ансамбль в клубе, духовой оркестр, устраивали спорт, соревнования и песни пели. Ну какой отъезд! За песнями быстрее работа спорилась. Железные дороги, города, и ГРЭС, и ЛЭП, и БАМ, все строилось ударными бригадами тогда. Лесы упрямо режут тайгу, дерзко и прямо, зной не в пургу. Веселье, ребята, выпало нам строить путь железный, а короче вам. Скалы и чащи, все пройдет, наш работящий, смелый народ. Веселье, ребята, выпало нам строить путь железный, а короче вам. Над звездным кружит наш вертолет, а мы утюжим топ и болот. Веселье, ребята, выпало нам строить путь железный, а короче вам. И сквозь туманы, и сквозь года до океана помчат поезда. Веселье, ребята, выпало нам строить путь железный, а короче бам. Веселье, ребята, выпало нам строить путь железный, а короче бам. И сквозь туманы, и сквозь года до океана помчат поезда. Веселье, ребята, выпало нам строить путь железный, а короче бам. Железная дорога, мосты и здания. БАМ – это люди, которые в минуты отдыха любили послушать музыку, попеть, просто собраться вместе. Это точно. Да и вообще, вы знаете, на БАМе было одно прям яркое событие. Это приезд знаменитых артистов. Ну, не только знаменитых. Там пели прямо для строителей. На БАМе мне удалось познакомиться с замечательными людьми. Кстати, а с какими людьми? Дорогие друзья, мы вам предлагаем вспомнить, какие же звезды побывали на БАМе. Вот у нас среди этой массы букв нужно найти нужные фамилии. Например, на БАМе был Иосиф. А вы видите здесь такую фамилию? Да, вон внизу. Вот. Кобзон. Так, отлично. Кобзон. Ага. Смотрим еще. Толкунова. Толкунову видите? Вот. Нет. Ну да, да, правильно, снизу. Да. Толкунова. Ой. Толкунова, хорошо. Дин. Рит. Рит, видите? Да, вот. Внизу. Сенчина. А как ее звали, Сенчину? Людмила. Звали. Людмила. Людмила Сенчина. Да, Сенчина. Третья буква снизу сверху. Первая С вот. Сенчина. Молодцы. Лещенко. Лев Внизу. Лещенко. Внизу. Лещенко. Отлично. А еще был Валерий
Не очень думаешь? Нет. Представляй, такой прикомарак, такой в сеточке в своей, съеденный. как Валерий? Ну вы посмотрите, какой фамилия. Нет, Ободзинский не был на БАМе. Сюткин, конечно же. Конечно, так, а где у нас Сюткин? Так, Вот. Сюткин. Так, хорошо. А теперь давайте пройдемся по ВИА. Какие были ВИА? А вы видите их? Да. Третья строчка. А, вот вы какие, да? Самые простые. Пламя. И еще. Виа. Цветы. Как? Цветы нет, это самоцветы. А где еще? Вот подсказку даю. Следим. Росы, конечно же. Ну, вы видели этих артистов? Ну, хоть кто-нибудь? Да, я видела. Отлично, ну вам очень повезло. Ну, а мы продолжаем. Молодцы! Мир непрост, совсем непрост. Нельзя в нем скрыться от бури, от гроз. Нельзя в нем скрыться от зимних юг и от разлук, от горьких разлук. Но кроме бед, непрошенных бед, есть в мире звезды и солнечный свет. Есть родной и тепло огня. И у меня есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, о чем тревоги и мечты. Это все ты. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, что я зову своей судьбой, связано только с тобой. Мир непрост, совсем непрост, но не боюсь я ни бури, ни гроз. Не страшен холод, не страшен зной, если со мной, ты рядом со мной. Ты не грусти, ты зря не грусти, когда вдруг станет беда на пути. С бедой я справлюсь, любовь храня, ведь у меня есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, о чем тревоги и мечты. Это все ты. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, что я зову своей судьбой, связано только с тобой. Ты не грусти, ты зря не грусти, когда вдруг станет беда на пути. С бедой я справлюсь, любовь храня, ведь у меня есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, о чем тревоги
мечты. Это все ты. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, что я зову своей судьбой, связано только с тобой. С праздником, молодцы! Спасибо! Спасибо! 1950 года. Первый поезд после завершения строительства линии из Тайшета прибыл на Лену. Май 1974 года. Лена стала плацдармом для строительства БАМа. Убрала его. 29 октября 1977 года на станцию Улькан прибыл первый поезд с почетными пассажирами, победителями соревнования под девизом «Заслужи билет до Байкала». Июнь 1978 года. Свою эстафету строительства железной дороги передали ульканские строители кунеровчанам. 13 августа 1978 года рельсы пришли на последнюю станцию БАМа в Иркутской области Кунерму. 10-22 августа 1979 года гостем строителей магистрали стал известный американский певец Дин Рид. 1980 года. Открытие Олимпийских игр в Москве строители БАМа отметили своей общетрассовой летней спартакиадой. 1 ноября 1980 года образована новая железнодорожная дорога в СССР Байкало-Амурская. 24 января 1981 года. Первый десант прибыл к месту строительства будущей станции Куанда, где через 3 года будет уложено золотое звено. 17 мая 1982 года по железнодорожному обходу через перевал Даван впервые прошел тяжеловесный состав. Его вес 2140 тонн. 29 сентября 1984 года по всем станциям западного участка БАМа торжественно встречали поезд Лена-Куанда. 'Навеки
Мы мгновение этого ждали давно. Вижу эти мосты и упругую насыпь. И вот-вот упадет золотое звено, и вопьется костыль, замыкающий трассу. Время строгое, праздничным гулом полно. Стройка века, на службу готовятся люди. Так звенишь над тайгой золотое звено. Золотое звено, мы тебя не забудем. За пологом брезентовой палатки нехитрый строй, отрядовский уют, кровати в ряд, да одеял заплатки. И письма, письма, значит, дома ждут. Вот это ты сейчас хорошо про палатку-то вспомнила. Интересно, а наши мамы, вы помните, как ставить палатку? Помните? Выходите к нам. Нет. Кто помнит, как ставить палатку? Выходите к нам. Нет. Я пошла. Давайте вот сюда, вот на поляночку. Кто помнит, как ставить палатку? Выйдите к нам, пожалуйста. Можно я крикну? Никто? Можно, конечно, можно. Палатку? Вот, пожалуйста, подходите к нам. Вот сюда. Так, вам все понятно? Так. Ну, кто поможет нашей милой даме? Только женщины, что ли, ставили палатки? А мужчины? А мужчины работали. Давайте выходите, давайте вместе поставим палатку. Вспомним, как это делать. Вот они, колышки здесь. Вот колышки. А вот несут. Несут. А что? Зачем? А зачем микрофон? Вы микрофоном от башки отбиваться будете? Вот именно настоящие мамовцы ничего не боятся, никаких трудностей. Я не А думаю, уж что когда были масштабно микрофоны. Пойми, не удерживай меня по всей земле, пройти мне в Так, говорят, колышки нужно основание, так. Вот колышки, пожалуйста. что далеке, а ты пиши мне письма мелким Отдали уже. почерком. Поскольку места мало в рюкзаке, а ты пиши мне письма мелким почерком. Поскольку места мало в рюкзаке, в кедах можно вслед за песенкой шагать по асфальту, по траве, среди болот. В кедах можно даже пони. А если нету колышка, так, Если палочками? добавить вертолет по всей земле, пройти мне в кедах хочется, увидеть лично то, что вдалеке. А ты пиши. Мне письма мелким почерком. Поскольку Я девушке отдала места всё. мало в рюкзаке, а ты пиши мне письма мелким почерком. Поскольку места мало в рюкзаке. Если дождик налетает с ветерком, прежде чем сходить Потому что не натянули. Натянуть нужно. Не натянули по краям. Вверх 400 пешком. За горчишником идти по всей земле, пройти мне в кеды хочется. Ты выдернул вот так. Увидеть лично то, что вдалеке. А ты пиши мне письма мелким почерком. Поскольку места мало в рюкзаке, а ты пиши мне письма мелким почерком. Поскольку места мало в рюкзаке. Кто-нибудь поможет нам На собрать тропинке эту палатку? внимательно Поставить. смотри. Я под
ошметками везде, где только мог. А высыпали куда? Четкий номер 40. Какое увлекательное занятие. Узорное фабричное клеймо по всей земле. А муха в дерево не воткнется. Хочется. Не воткнется в дерево. Не воткнется. Не надо. Не надо. А ты пиши мне письма мелким почерком, поскольку места мало в рюкзаке. А ты пиши мне письма мелким Ну а что, деревья же такие растут. поскольку места мало в рюкзаке. Ну что, все правильно сделали? Днем и ночью от Карпаты до Курил, дует ветры, зазывая и маня. Можно ночевать? Так, ну что ж, дорогие наши, давайте сфотографируемся на память. Пойми, не удерживай меня по всей земле, пройти мне в кедах хочется, увидеть лично то, что далее. Давайте поаплодируем нашим дамам. Какие они умнички. Давайте вставайте к нам, Поскольку сфотографируемся на места память. мало в рюкзаке, Фото на память. мне письма мелким почерком, поскольку места мало. Фотографируйте нас на память. Тут можно вслед за песенкой шагать. Тогда еще возле ДК палатку поставят. По траве среди болот. Браво! Ура! Даже ходит улетать. Добавить вертолет по всей земле, пройти мне в кедах хочется, увидеть лично то, что вдалеке. А ты пиши мне письма мелким почерком, поскольку места мало в рюкзаке. Утрите, девки, слезы, остались в России женихи. Им нипочем проблемы и морозы, не зря их все зовут сибиряки. Им нет цены в охоте на медведей, любая им задача по плечу. И если в гости сибиряк приедет, я расставаться с ним не захочу. Эй, эй, ну шумит зеленая тайга, за окошком минус 29, но тепло в руках сибиряка. Он меня своей любовью греет, пусть сугробы выше облаков, не замерзнут ночи до рассвета. Крепче нет сибирских мужиков, и надежней, и вернее нету. Я за тобой на край земли готова, не знаю, что получится у нас, но каждый раз в тебя влюбляюсь снова, когда со мной ты рядом раз и час. Ты за свои слова всегда в ответе, с тобой идет и горечь, и тоска. Пусть разные мужчины есть на свете, но я люблю сибиряка. Эй, эй, пусть шумит зеленая тайга, за окошком минус 29, но тепло в руках сибиряка. Он меня своей любовью греет, пусть сугробы выше облаков, не замерзнут ночи до рассвета. Крепче нет сибирских мужиков, и надежней, и вернее нету. Эй!
он в руках сибиряка. Он меня своей любовью греет, пусть сугробы выше облаков не замерзнут ночи до рассвета. Крепче нет сибирских мужиков, и надежней, и вернее нету. Крепче нет сибирских мужиков, и надежней, и вернее нету. Спасибо. И архивами, и книгами, и песнями, и объезд в громаде этих рек. До великих вершин буревестник, комсомольский, горячий билет. Днепрогэс и Амурские дали. Освоение глухой целины и пролазной тайги магистрали, испытание страшной войны. Не утрачен в теперешней жизни мудрых истин бесценный совет. Верность долгу, служение отчизне, достижение трудных побед. Сменились годы, люди, правители. Мы в новом веке с легкостью живем. О комсомоле рассказали нам родители. По жизни с этим знанием пойдем. Ведь те же смелые сердца у нас в груди. Комсомольцы — это те, кто впереди. Споем вместе с вами замечательную песню. Все знаете. В мире, где кружится свет шальной, где моря грозят крутой волной, где подолгу добрую ждем порой мы весть. Чтобы было легче в трудный час, очень нужно каждому из нас, очень нужно каждому знать, что счастье есть. Мы желаем счастья вам, счастье в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись другим. В мире, где векам покоя нет, где бывает облачный просвет, где дороги дальние нам часто снится дом. Чтобы было дружественный набат, чтобы чей-то очень добрый взгляд, чей-то очень добрый взгляд согревал тепло. Мы желаем счастья вам, счастье в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись другим. Счастья вам! Ну а сейчас все вместе припев поем. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись другим. Мы желаем счастья
я